Сегодня будем менять цвет элементов этой баночки. Убираем замочек, чтобы могли редактировать слой. После этого удаляем фон любым удобным способом. Чтобы поменять, например, цвет крышки, нужно эту крышку поместить на новый слой. Этим сейчас и займемся. Для начала обведем крышку без банки. Далее нажимаем Ctrl-J, и у нас крышка на новом слое. Теперь у слоя с крышкой аккуратно вырезаем бантик и также помещаем на новый слой. И теперь также нажимаем Ctrl-J. Если подключать слои, то видно бантик у нас на новом слое. Создаем новый слой и заливаем его цветом, который хотим покрасить крышку. Далее этот слой помещаем над слоем с крышкой. Бантик пока можно отключить. Меняем режим наложения слоя с цветом на Hue оттенок. Как видим, у нас залилась полностью вся картинка. Чтобы этого не было, слой с цветом делаем как обтравочную маску. Правой кнопкой мыши щелкаем и нажимаем Create Clipping Mask. Отлично. То же самое проделываем с бантиком. Наша баночка с другими цветами готова.